Ох, чуть ложка не упала. Так в чем проблема, любезные? Нажимайте свои кнопочки, как говорится, адьос, амиго. Вот. Я как бы свою компанию никому не навязываю, правда? Вот кофе сегодня говорю. Так, значит, нам надо 3 чайных ложки. Ну, вот. Нет, 3 маловато. Что, мы жадные, что ли? Так, 3, 4, 5. Так, теперь 3 чайные ложки сахара. Раз, два, 3. Это тоже есть. Теперь воду. Воду заливаем сюда. Холодную. И ставим на огонь 240 градусов дегрей. Все. Ну, конечно, не кофе по-техасски, но мне нравится. Лично мне очень-очень нравится. Молотый. Да. Можно, кстати, корень имбиря потом